Настюшка, велосипед крутишь? Настюшка, привет, Настя. Велосипед, да? Друзья, всем добрый вечер. Мы спешим на ужин, вернее, я спешу, потому что я уже опаздываю. Отправила Сергея с Настюшей на ужин. И теперь иду я. Кстати, дорогие друзья, у меня для вас две новости, какие расскажу чуть позже. А сейчас хочу вам показать, какая красота здесь. Вот сейчас 6 часов вечера. Посмотрите. Заходит солнышко. Сосны. Просто супер. А какой воздух, просто вам не передать. Я дышу и не могу надышаться. Все, сейчас идем на ужин. Сегодня, не знаю, есть ли у нас какое-то вечернее мероприятие. Но надеюсь, что будет дискотека. Завтра Сережа уезжает на работу. И приезжает Сережина мама Светлана Николаевна. Поэтому мы еще отдыхаем 5 дней. Впереди 5 дней отдыха. Сегодня у нас картофельная бабка. Здесь у нас что-то заливное. Яблочки, йогурт, сок, чай, масло, сыр. Настюша, да. Вот, так что будем кушать. Всем приятного аппетита. Ничего так. Вы катаетесь? Я тебе барни, Настюшка, принесла. Сережка, ты не замерз? Так. Кстати, дорогие друзья, что хотела показать. Вот наш корпус. Мы живем прямо посреди леса. Ну, а здесь, кстати, напротив нашего корпуса уже не рабочий корпус. Папа шатает. Вечерняя пробежка. Побежали. Побежали в разные стороны. Настюшка, на. Ух ты! Настюшка, иди забивай ворота. Бей гол. Забивай ворота, гол. Ножкой бей, ножкой. Ложи мячик, ложи. Бей. Мимо. Ух ты! Уважаемые дамы и господа отдыхающие, буквально в течение 5 минут мы будем зажигать костер. Большую благодарность мы выражаем другу Андрею за его организацию. Поэтому держите, пожалуйста, детей немножко подальше от костра, соблюдайте технику безопасности. Спасибо.
черная шишка горит. Огонек, сейчас будет большой костер. Вижу я этот мир и улыбаюсь ему одному. Я вижу себя и больше не позволю это никому. Вселенной забыл, Господи, и никого вокруг только не один. Но это счастье. Я открываю мир других мужчин. Костер в честь твоего дня рождения. Пусть все плохое сгорит. Высоко. Покажи пальчиком. Покажи. Пальчиком. Вот так. Вон, это летит. Помахай.